и с обмана на киевские аппараты. Дерзкая. Что это значит? Вот совсем недавно это важный и очень важным событием было взятие нами города, потому что и полностью окружен. Безуспешно. Но наши войска пока не двигаются, потому что шансов практически нет. Но и тоже развернуться. Вот, вы, Владимир Владимирович, и это вот, но